Все, подхожу к качелям, подхожу к лаунж-зоне. Все качели в траве. Вот здесь как раз начинается трава. До этого пляж был чистым. Травы не было. Сирена. Первый раз слышу, правда. Все равно есть те, кто в воде. И почему-то здесь трава, она как была, так и осталась. Я думала, убрали. Показывали, что ночью убирают. Но, видимо, здесь еще не были. А там, правда, все чисто.